Про чернобыльских СМО ходит множество разговоров. В водоемах зоны отчуждения их стало очень много, и в некоторых точках они прямо кишат. Фотографии, которые гуляют по сети, наглядно демонстрируют присутствие этих усатых обитателей в заброшенных водоемах. Однако их жизнь и судьба после катастрофы на Чернобыльской АЭС тает в себе множество загадок, которые продолжают интриговать ученых и любителей природы. Особый интерес представляют сомы, выпущенные в пруд-охладитель незадолго до аварии на АЭС. Эти рыбы были выпущены туда в качестве маленьких мальков, чтобы продемонстрировать безопасность атомной станции для живых организмов, что было важным элементом в пропаганде ядерной энергетики на тот момент. Это была попытка показать, что даже вблизи такого мощного источника энергии может существовать жизнь. По иронии судьбы, вскоре после их размещения в пруду, в 1986 году произошла трагедия, которая не только разрушила множество жизней, но и изменила экосистему региона. После Чернобыльской катастрофы многие стремились понять, как аномальные уровни радиации повлияли на обитателей зоны отчуждения, включая сомов. В то время как людей эвакуировали, животные остались, и их жизнь продолжилась. Теперь чернобыльские сомы служат поводом для организации экскурсий, так как многим людям интересно посмотреть на монстров, которые вымахали до небывалых размеров и периодически нападают на голубей по неосмотрительности, приближающимся к кромке воды. Опасны ли такие большие сомы для человека? Конечно, да. Чернобыльские сомы иногда проявляют агрессию к людям, когда те им надоедают или вторгаются в их личное пространство. Тем не менее, по большей части они ведут себя довольно мирно, с готовностью подплывая заброшенными им булочками хлеба. Это создает определенный контраст. С одной стороны, сомы выглядят устрашающе своими размерами, с другой – проявляют дружелюбие к человеку. Большие размеры сомов, безусловно, вызывают некоторые опасения. Многих туристов на экскурсиях особенно волнует вопрос, сможет ли такая рыба причинить вред. Существует множество мифов и домыслов о том, что чернобыльские сомы становятся более агрессивными или могут напасть на человека. Однако по наблюдениям, атакующие поведения наблюдаются редко и чаще всего спровоцированы. Это напоминает поведение более привычных домашних животных. Если их не тревожить, они обычно ведут себя мирно. Зона отчуждения не будет пригодна для жизни людей еще несколько десятилетий, а возможно и целых столетий. Слишком высок риск радиационного воздействия на здоровье человека, и даже спустя годы эта проблема остается актуальной. Однако животные, в том числе и сомы, продолжают жить в этих условиях, ведь им деваться некуда. Для них зона отчуждения стала своего рода безопасным убежищем. Это парадоксальная ситуация. Территория Кье, опасная для людей, оказывается комфортной для животных. Сомы находят для себя множество преимуществ. Много пищи, мало конкурентов и практически нет хищников, которые могли бы активно урезать их численность. Запрет на вылов рыбы лишь способствует их размножению и росту, создавая условия, в которых сомы могут расти и развиваться в огромных количествах. Если мимо проходят люди, их присутствие лишь добавляет новизны и интереса к экспериментальной экосистеме. Кроме того, на благосостояние чернобыльских сомов крайне положительно влияет отсутствие давления со стороны людей. В обычных условиях сомы подвергаются конкурсной борьбе за ресурсы и могут быть выброшены в загрязненные воды, где они не могут развиваться так же быстро и свободно, как в зоне отчуждения. В этом смысле чернобыльские водоемы стали неким заповедником, где эти рыбы могут достичь впечатляющих размеров и стать не только частью экосистемы, но и символом отпора заболеваниям и агрессии. Зона отчуждения является примером
того, как природа может восстановиться и начать развиваться в запущенных условиях. Экосистема начала восстанавливаться, и природы без вмешательства человека стают аргументом в сторону гибкости и приспособляемости живых существ. Благодаря уникальным условиям чернобыльские сомы достигли больших размеров и изменили свою роль в экосистеме. Важно отметить, что увеличение численности сомов со временем привело к изменениям и в других видах водных обитателей. С увеличением популяции сомов могла измениться динамика питания в водоемах зоны отчуждения. Население сомов оказало давление на небольшие виды рыб, и конкуренция за источники пищи изменила привычные пищевые цепи и взаимосвязи между живыми организмами. По сети ходят разговоры, что радиация вызвала увеличение размеров чернобыльских сомов. Однако, как было упомянуто ранее, это не так. Сама по себе радиация не повлияла на размеры рыбьих тел, но позволила создать такие условия, в которых сомы смогли вырасти до внушительных размеров. Исследования показывают, что радиация не единственный фактор, способствующий их гигантизму. Проводились исследования, которые показали, что радиация никак не повлияла ни на рост сомов, ни на их повадки. Напротив, они оказались устойчивы к радиации, в отличие от других рыб, более чувствительных к внешним влияниям. Ученые уверены, что общая экосистема и отсутствие человеческого вмешательства помогли создать идеальные условия для обитания, при этом без негативного вмешательства радиации. Самый главный секрет заключается в их видовой принадлежности. В реках зоны отчуждения и в пруде-охладителе живет сом обыкновенный или европейский, который принадлежит к категории крупных сомов. В условиях, когда они не испытывают сильного давления и имеют достаточное количество пищи, этот сом может достичь невероятных размеров. Согласно историческим данным, в хороших условиях сом обыкновенный может вырасти до 5 метров в длину и до 400 килограммов в весе, что значительно превышает размеры большинства видов рыб. Однако на данный момент самый крупный зарегистрированный выловленный сом этого вида весил 306 килограммов, а в длину был немного более 3 метров. Ему на тот момент было около 80 лет. Этот факт не только подчеркивает, насколько долгоживущими могут быть сомы, но и говорит о том, что при наличии необходимых условий они могут достигать впечатляющих размеров. Жизнь в условиях со сравнительно меньшим количеством хищников и большим количеством ресурсов действительно создала для чернобыльских сомов идеальные условия. Замечательные отчеты путешественников и исследователей, которые организуют экскурсии в зону отчуждения, свидетельствуют о том, что с ростом численности сомов они все чаще становятся персонажами местности. Отчетливо проявляется их доминирование над другими видами рыб, что еще раз подчеркивает силу чернобыльской экосистемы. Исследования проводятся не только ради наслаждения природой. Ученые активно анализируют влияние радиации на организмы, чтобы лучше понять, как более широкие экосистемы могут воздействовать на здоровье процессов в пределах действующих природных круговоротов. Анализ систематического роста сомов в условиях радиационного фона служит значимым шагом в понимании будущего других подобных территорий и основным способом укрощения потенциальных угрожающих факторов. Несмотря на стабильность жизни сомов в зоне отчуждения, важно не забывать, что эта экосистема остается неблагополучной. Реакция на нестабильные условия и потенциальные изменения в радиационном фоне может иметь фатальные последствия для всей экосистемы. Исследования показывают, что хотя сомы и выгодно чувствуют себя в данной среде,
они остаются частью более расширенной цепи экологии. Состояние водоемов зоны отчуждения может измениться в случае возникновения природных катастроф или изменения климата, которые могут вскоре затронуть всю экосистему. Естественно, ухудшение состояния окружающей среды повлечет за собой и измещение таких крупных особей, как чернобыльские сомы. Тем не менее, их выживаемость и адаптация к этим условиям – это явный знак силы и устойчивости природы. Зона отчуждения является уникальным примером экспериментальной экосистемы, в которой животные, в том числе чернобыльские сомы, продолжают приспосабливаться к условиям отсутствия людей. Это создает интересные возможности для научных исследований и понимания того, как экосистемы могут восстанавливаться после катастрофы. Чернобыльская зона фактически стала живой лабораторией, в которой можно наблюдать, как дикая природа восстанавливается, минуя негативное влияние человека. Исследования показывают, что разнообразные виды животных и растений адаптировались к условиям радиации и другим негативным факторам, что дает важные сведения о биологии и экологии. Например, возвращение различных видов птиц, млекопитающих и рептилий в зону символизирует, что природа может восстанавливаться даже в сложнейших условиях. Самам в этих водах удалось занять свою нишу, и они продолжают процветать в условиях, где отсутствие человека сделало возможным их развитие. С учетом того, что уровень радиации остается высоким в некоторых частях зоны отчуждения, эксперты продолжают наблюдать за состоянием чернобыльских сомов и других видов дикой природы, чтобы иметь представление о том, как такие зоны будут выглядеть в будущем. Эти исследования имеют значение не только для понимания чернобыльской экосистемы, но и могут помочь в восстановлении других территорий, пострадавших от катастроф. Научное сообщество намерено не только изучать сомов, но и использовать эти знания для улучшения охраны окружающей среды этой зоны, а также разработки новых методов управления последствиями радиационного воздействия на живые организмы. Как показывает практика, природа обладает удивительной способностью преодолевать трагедии и катастрофы, а чернобыльские сомы являются живым свидетельством этого. В заключение, чернобыльские сомы представляют собой удивительное сочетание природы и науки. Узнать о том, как они справлялись с беспрецедентными условиями жизни, оставаясь на грани между свободой и ограничениями, является важным уроком. Эти рыбы служат нам в качестве живой иллюстрации того, насколько мощной, и динамичной и адаптивной может быть природа, а также напоминают о том, что мы должны беречь и уважать ее. Зона отчуждения остается локомотивом для науки и экологии, привлекающим внимание исследователей и любителей природы со всего мира. Однако каждый визит в этот уникальный уголок требует уважительного отношения и понимания исторической и экологической ответственности. Несмотря на печаль, которую можно испытывать к заброшенной природе и пустым улицам, важно помнить, что даже в самых сложных условиях жизнь продолжается в своих удивительных формах и проявлениях. Чернобыльские сомы с их величественными размерами и уникальной историей отражают это самообновление природы и становятся символом ее силы и стойкости.